Всем доброго времени суток. Вы на канале «Ну что, свяжем?» Я Оля. Мой канал об узорах крючком. Рада приветствовать новичков, гостей на своем канале, также своих постоянных зрителей, подписчиков, подписчиц. Я сегодня к вам со старенькими ниточками, с новенькими ниточками. Я с ними еще не работала, но и с новым узорчиком. Сразу акцентирую ваше внимание, что вы берете любую пряжу. Узорчики универсальные, подходят под любую пряжу. Единственное, что подбираете под свою пряжу крючок. Итак, что у меня сегодня? Новая пряжа называется Alize Шикерим Baby 100 грамм. Смотрите, здесь получается в 100 граммах 320 метров. Так? И это у нас стопроцентный, ищем, стопроцентный акрил. Вот, видите? Стопроцентный акрил. Размер крючка, который нам советуют, получается здесь, да, 3,2, так скажем. Ниточки, в принципе, одинаковые вместе с данной ниточкой Yarn Art Baby. Здесь единственное, что метраж получается в 50 граммах 150 метров, то есть 100 грамм это 300 метров. То есть эти чуть-чуть потоньше. И здесь, получается, нам советует производитель брать крючок 3,5 миллиметра. Ну, как бы разница небольшая, да? И моточек уже перемотанный, это Yarn Art Baby. Поэтому я буду брать крючок 3,5 миллиметра и буду все провязывать крючком 3,5 миллиметра. Вы точно так же читаете свою пряжу, смотрите аннотацию, подбираете крючок, и у вас все получится. Ну что, свяжем? Так, начну я вот с такой нежной-нежной зеленой ниточки. Кстати, кому если цвет понравился, да, скажу сразу же, пока не забыла, это номер 188. Вот. Итак, раппорт сегодняшнего узорчика всего лишь только 2 петельки. Я, получается, наберу 30 петелек и еще одну дополнительную, чтобы ровно узорчик закончился. Ну, а как всегда, вы набираете сколько вам удобно. Итак, все как всегда. В начале у нас идет петелька фиксации. При наборе петелек мы ее не считаем. А теперь я буду набирать 31 воздушную петельку. Поехали. Раз, два, три. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 и 31. Вот наш будущий образец. Далее, как во многих узорчиках, да, особенно новичкам, рекомендую сделать столбики с накидом. Целый ряд столбиков с накидом, чтобы вы в воздушных петельках пока не запутались. Итак, 3 петельки подъема. Раз, два, три. Теперь аккуратненько отсчитываем от крючка 5-ю петельку. Раз, два, три, 4, 5. Накид в 5-ю петельку ныряем, вытягиваем ниточку, провязываем по 2 петельки, столбик наш с накидом. Накид в следующую петельку точно так же ныряем, вытягиваем ниточку и провязываем столбик с накидом. Мы должны будем так пройти всю цепочку нашу, которую мы только что набрали, и сами себя контролируйте. Количество столбиков, которые вы провяжете, должно быть равно количеству петелек, которые вы в цепочку набрали. То есть в моем случае я набрала 31 воздушную петельку, значит, мне должно получиться 31 столбик с накидом. Все очень просто. Смотрите, 3 петельки подъема, которые вы здесь сделали, это имитация столбика с накидом, считаем за столбик. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7 столбиков я уже провязала. Давайте самостоятельно до конца ряда, да, и в конце ряда встречаемся. Несложный ряд, несложно, у вас получится. Давайте. Так, смотрите, вот мы провязали наш целый ряд столбиками, все ровненько, аккуратненько. Теперь приступаем непосредственно к узорчику. Для начала 3 петельки подъема. Раз, два, 3. Поворот. И смотрите, делаем накид и в следующий столбик нырнули, вытянули ниточку, провязали 2 петельки, стоп, держим на крючке. Накид. Сюда же опять нырнули, вытянули ниточку, провязали 2 петельки, стоп, держим на крючке. И третий раз накид, сюда же ныряем, вытягиваем ниточку, провязываем 2 петельки, держим на крючке. Теперь все 4 петельки провязываем за один раз. Оп, но не фиксируем, просто провязали и все. Дальше смотрите, накид. Возвращаемся к самому первому столбику. Смотрите, вот так вот раз, ныряем в верхушку первого столбика, вытягиваем ниточку на всю длину нашего столбика, держим на крючке, не провязываем. Раз, накид, в первый столбик опять вернулись, 2, накид, в первый столбик вернулись, 3. И теперь все петельки провязываем за один раз. Оп, провязали, но опять не фиксируем. Просто провязали. Накид. Дальше смотрите. Вот мы провязали, получается, первый и второй столбик. Третий пропускаем. В четвертый нырнули, вытянули ниточку, провязали 2 петельки, стоп.
накид, сюда же нырнули, вытянули ниточку, провязали 2 петельки, стоп, и третий раз сюда же. Накид, нырнули, вытянули ниточку, провязали 2 петельки, стоп. Теперь 4 петельки на крючке, провязываем, но не фиксируем. Поняли, да? Теперь мы должны будем вернуться вот в столбик, который пропустили. Накид, возвращаемся в этот столбик, вытягиваем ниточку до верхушки, получается, нашего столбика, да? И второй раз точно так же. Накид, третий раз точно так же. Опять провязали, но не фиксируем. У нас с вами, видите, какая картина получается? Вот такие вот пышные столбики друг на дружке, да? Все. И таким же образом продолжаем дальше. Опять столбик один пропускаем. В следующий провязываем 2 петельки, стоп. Второй раз 2 петельки, стоп. Третий раз 2 петельки, стоп. Теперь 4 петельки провязали, но не фиксируем. Накид. Возвращаемся к столбику, который пропустили. Раз, нырнули, вытянули ниточку, подтянули. Накид сюда же 2, накид сюда же 3. Теперь все вместе провязали, но опять не фиксируем. И так далее, вот так вот шагаем до конца ряда. Угу. Не сложно? Давайте, я уверена, что вы справитесь до конца ряда самостоятельно, а в конце ряда встречаемся. Давайте. Так, смотрите, вот мы провязали наш первый ряд, вот такие вот пышные столбики красивые. И у нас остается, получается, последний столбик, как мы и рассчитывали, чтобы наш узорчик ровно закончился. И после последнего пышного столбика делаем накид, ныряем вот в эти 3 петельки подъема, которые у нас были, и провязываем обычный столбик с накидом. Все, точно так же, как мы начали ряд. Далее этой же ниточкой воздушная петелька, поворот, сюда же мы ныряем и провязываем столбик без накида. Есть. Смотрите, теперь идем по верхушечкам, получается, по нашим петелькам, которые четко видно. И нырнули, вытянули ниточку, столбик без накида. Нырнули, вытянули ниточку, столбик без накида. И так далее. То есть у нас с вами весь ряд мы провязываем столбиками без накида, вообще ничего сложного, понятно? То есть мы должны вернуться на начало нашего ряда, вот сюда вот, так, и тут мы будем переключаться ниточкой. Итак, вот таким вот образом шагаете и провязываете до конца ряда. Не сложно? Несложно. Все, давайте встречаемся в конце ряда. Так, смотрите, вот мы провязали целый ряд столбиками без накида, все ровненько, аккуратненько. И здесь я хочу переключиться на новую ниточку. Вы можете продолжать этой же ниточкой, вы можете переключаться вместе со мной. Кто будет переключаться, повторяйте. Смотрите, получается 2 последние петельки столбика, так, я буду провязывать новым цветом. Раз, провязала. И у меня получается ряд закончился зеленой ниточкой, но в процессе вязания уже есть беленькая. Далее по узорчику 3 петельки подъема. Раз, два, три. Теперь я могу подтянуть зелененькую ниточку, поворот. И теперь мы будем с вами повторять точь-в-точь наш самый первый ряд. Накид. Вот во второй столбик нырнули, вытянули ниточку, провязали 2 петельки, стоп, накид. Опять сюда же нырнули, провязали 2 петельки, стоп, и третий раз. Так. Теперь все 4 петельки провязываем вместе, не фиксируем. Накид, возвращаемся вот к нашему первому столбику, вернулись, подтянули ниточку, не провязываем, держим на крючке. Второй раз, третий раз, и теперь только провязали. Опять не фиксируем, так. Один столбик пропускаем, в следующий столбик начинаем провязывать точно такой же пышный столбик, состоящий из 3 столбиков с накидом с одной общей вершиной. Есть. Провязали. Накид. Возвращаемся к столбику, который пропустили. Вернулись. Подтянули ниточку. Раз. Второй раз. Третий раз. И вот теперь все вместе провязали. Поняли, да? То есть наша задача, мы провязываем точно так же, как вот в синеньком, в зелененьком, вернее, первом ряду. Угу. Все, давайте до конца ряда самостоятельно. И в конце ряда встречаемся. У вас получится. Так, смотрите, вот еще наш ряд пышных столбиков готов. Все ровненько, все аккуратненько. И мы закончили ряд столбиком с накидом. Далее воздушная петелька, поворот. И сюда же провязываем столбик без накида. То есть возвращаемся на начало ряда, да? И так далее. Пошли по верхушкам, получается, вот наших столбиков. И провязываем по столбику без накида. Ничего сложного, вообще ничего сложного. Сейчас я дойду до начала ряда, так?
И я переключусь на новую ниточку. Это будет в моем случае третья ниточка, серенькая ниточка. Вы, естественно, можете переключаться, можете не переключаться. Я имею в виду, что вы поняли сам принцип узорчика. Да? То есть в первом ряду мы с вами вяжем пышные столбики, во втором мы возвращаемся обычными столбиками без накида. Давайте увеличим наш образец на несколько рядочков. Такой он большой будет, да? Вот. И встречаемся, получается, через несколько рядочков. Потому что узорчик несложный, вы справитесь. Договорились? Договорились. Все, встречаемся через несколько рядочков. Так, смотрите. Вот я провязала несколько рядочков, да? Смотрите, какая красота. Повторила 2 раза зелененький, 2 раза беленький, 2 раза серенький. Гляньте, какой огромный образец. Вот так вот он тянется из акрила. Вот так вот, видите? Шикарно. Кончики, получается, все у вас только с одной стороны. С одной стороны их нету, с другой стороны вы их запрячете. Изнаночка, а может быть лицевая сторона, какая вам больше понравится. В моем случае это будет лицевая сторона. Это получается у нас наборный ряд, да, и каждый получается цвет по 2 ряда. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Первый наборный ряд 13. Вяжется очень быстро, очень легко. Конечно, да, кто собирается данным узорчиком связать какое-либо изделие, набирайтесь, конечно, пряжи. Почему? Ну, потому что, видите, тут пышные столбики, тут пышные столбики. Пряжи кушает много, но мягусенький, толстенький, гляньте, какой пузатенький, да? То есть плед однозначно шикарно. А там уже, смотрите, снуды, кардиганы, жилетки, кофточки. То есть и полосатенькие, и в один цвет. И, может быть, вы сделаете полосочки толстенькие такие, да, вот такой цвет, такой цвет, такой цвет и так далее. Ну, на ваше усмотрение. То есть тут как гуляет фантазия. Но вяжется очень-очень быстро. И видите, какой он получается по размеру. Давайте замерим. Это получается всего лишь 13, да? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 рядочков. Ну-ка. Тут, получается, я набирала 31 воздушную петельку. Смотрите, аж практически 23 сантиметра. А тут 13 рядочков. Ну, тоже практически 13 сантиметров. Видите, 12,5 точно. Как вам? Шикарно? Я думаю, да. В копилочку ваших узорчиков несложный вообще. То есть справится любой. И новичок, и опытный. Взять ли с собой в дорогу? Девчата вот пишут, что в дорогу будут брать с собой вязание. Вообще шикарно. Ничего рассчитывать не надо. Сиди себе, вяжи. И под конец поездки будет шикарное изделие. Как вам? Понравилось? Пишите идейки, что можно связать данным узорчиком. Кто вязал данным узорчиком, рассказывайте, подбрасывайте идейки, что можно связать. Девчонки смотрят комментарии, читают. Кому-то идейка ваша понравится. Какие цвета вы видите в переходах? Ну, естественно, нужно пробовать из любой пряжи. Из летней, из демисезонной, из зимней. Естественно, такие же будут изделия. Либо летние это будут изделия. Посмотрите, а если это будет плотная юбочка или дырчатая, да? Ну, вот надо тоже посмотреть такие эти моменты. Вот. Возможно, вы будете вязать без вот этих вот столбиков, без накида. То есть в другом направлении у вас, получается, будет смотреть не в одном направлении вот эти вот шишечки, да? А если вы не уберете вот этот вот ряд столбиков без накида, то они у вас будут смотреть вот так вот, как елочка. Пробовать надо. Вот такая красота. Как вам сегодняшнее видео? Надеюсь, что понравилось. Не забывайте ставить лайки. Обязательно подписывайтесь на канал, кто еще этого не сделал. Впереди много новинок. Нажимайте на колокольчик, чтобы новинки не пропустить. Делитесь с друзьями, с подружками в соцсетях. Также сохраняйте себе в плейлисты, смотрите в удобное для вас время. Ну что ж, всем ровных петелек. Встретимся в новых видео. Пока-пока.